Если ты забыл, Эйвор, у нас еще есть дела. Давай вернемся в Англию. Задание будет провалено. Ты этого хочешь? В Англию. Ну что же, в путь. Скажи, и мы отчалим. Я еще вернусь. Я буду ждать здесь. Нашего с тобой гнева убоится любой враг. Вернись, когда я тебе понадоблюсь. Норвит, вижу, ты вернул свою лавочку. О, да! И у меня есть чем тебя порадовать. Что у тебя есть? Ну вот, взгляни. Еще увидимся. До скорого, Эйвор! Ты весь день не везет. Надо бы это изменить. Орлок, вот это интересно. Эйвор, хочешь сразимся? Не знал, что ты играешь. Меня научил один норвежский купец, и я неплохой игрок. Думаю, даже лучше в Рейвенсторпе. Смелые речи. Готов ли ты доказать их делом? Всегда. Так сыграем? Ладно, давай. Выиграю. Не ругайся.
Неотразимый удар. Славно играешь.
Одной левой. Увы, я посрамлен, Эйвор. Сыграем еще, чтобы я мог отстоять свою честь. Может, в другой раз. Ходил в набег с Сигфридом, которого страшатся все франки. Смерть течет с его рва, как пот. Надо узнать, не нужна ли помощь кому-то в поселении. Пиршество и парочка подвигов должны поднять всем настроение. Необходимо пополнить запасы. Путь предстоит не близкий. Нам потребуются еда и материалы.
Надо узнать, не нужна ли помощь кому-то в поселении. Ты верно, Эйвор, а я Свинда. Гуннар попросил меня помочь ему с оружием. Здравствуй, я всегда рад помощи. Сунева сказала, ты не будешь против, если я проверю тут свое оружие. Пусть воины испытают себя. На них? Ха! Нет. Что, Сунева зря разрешила мне... Нет, не волнуйся. Да, дружба. В лагере есть ёмсы. Хорошо. Я приготовила для тебя... Звучит неплохо, но... Вокруг одни глупцы да задиры. Смотрю, Аки, ты стал нетерпелив. Чуть что, так сразу кулаки чешутся. Ты это сейчас к чему? Хочешь сказать, что я только драться и умею? Нет, я не об этом. Знаешь, ни один Альвис хорошо владеет словом. Давай посостязаемся и узнаем, чей ум острее. А ради интереса еще и ставку сделаем. О, Аки, ты пожалеешь. И сколько жетонов ты готов поставить? Я не хочу разорить тебя, Аки. Что ж ты, битвы страшишься, отважный боец? Твоей спеси сейчас положу я конец. Я сильнее и крепче, и лучше во всем. Эль, я славный борю, с ног свалю кулаком. Мне досталось в сражениях немало побед. Ты простой пивовар. Ну, что скажешь в ответ? Ладно, вышло вполне неплохо. Пусть тебя я скромнее и так не хвалюсь, но неужто я лишь в пивовары гожусь? Ты же сам мудро выбрал спокойную тишь. Ведь когда я в бою, ты над Элем сидишь. А ты смышленнее, чем я ожидал. Не тебе сомневаться в умениях моих. Здесь и воля важна, не один складный стих. Хмелем ты одержим, не мечтай победить. Даже ум твой, похоже, успел забродить. Прямо в самое сердце. Больше нет сил терпеть, подведу я итог. Твои речи, что скверного Эля глоток. Что ж, стихи ты бесспорно способен сложить. Но за дерзость тебя жизни могут лишить. Тут остается лишь восхищаться. А теперь прекрати задирать всех вокруг. А не то я задам тебе жару, мой друг. А где же бочка меда, дружище?
Вельва сказала, что в ее видении я обратился в лягушку и утонул в меде. С тех пор я не пью. А зачем ты сторожишь пустой загон? Я купил свиней в жертву богам, но телега сломалась, и все разбежались. Я думал, никто не заметит. Понятно. Хочешь, чтобы я нашел свиней, забил их и принес тебе мясо? Что? Нет, нет. Их нужно принести в жертву живыми. Можешь найти их и привести ко мне. С чего это они за мной пойдут? Тот, у кого я их купил, говорил, что они приходят на свист. Если доверяют тебе, конечно. С этим и ребенок справится. Кстати, а где Бертон? Прошу, Эйва. Норвит дал мне несколько жетонов. Приведешь свиней, отдам все. Хорошо, Браун. Я найду твоих свиней. Спасибо, Эйвор. Да хранят тебя боги. Осмотрись вокруг. Похоже, на этой телеге везли свиней. Следы ведут в чащу леса. Вот и свиньи. Надеюсь, они придут на свист. Вперед, свинья. Ты будто не хочешь, чтобы тебя принесли в жертву. Знаешь, это ведь большая честь. Одну свинью нашел. Браун мог бы и сам этим заняться. Интересно, а как свиньи научились приходить на свист? Thank you.
Две толстых свинки возятся в грязи. Сюнин, укажи путь. Сейчас бы сходить в набег, а я ввожусь со свиньями. Так, в чем ты был прав. Эй, нет! Кажется, на этом все. Эйвор, свинопас. Прошу, все твои свиньи в целости и сохранности. Ха-ха-ха, спасибо. У меня новая обувка, не хотелось ходить в ней по грязи. Жетоны твои. И мне кажется, ты заслужил право выбирать, кто из богов получит подношение. Это наш дар тебе, о могучий Тор. Даруй нам силу победить всех врагов в набегах. Приветствую, Норвит. Эйвор, рад встрече. Что у тебя есть? Вот, взгляни. Мне... До скорого, Эйвор! Тир, твой костер просто великолепен. Задумка моя, но дрова я собирала не в одиночку. Боги будут довольны. Кстати, все подношения уже собраны. Теперь осталось только кому-нибудь забрать их в святилищах у водопада. И ты предлагаешь за... Эйвор, мы твой клан. А еще ты сильный. То есть я для тебя лишь вьючная... Разве лошади? Доверили бы? Отправляйся к святилищам и найди... из Франка. Земли франков так богаты, что викинги опустошили все. И уже дошли до стен Парижа. Я слыхал. Похоже, это послание богам.
Интересно, кто какое написал? Вот такого я от Петра не ожидал. Рандви, как всегда, практично. Я слыхал об этом городе и надеюсь увидеть его. Ты прочел послание, что оставили люди? Да, среди них были и любопытные. Подношение сделано. Возьми факел и отдай дары выбранному тобой божеству. Сюда! Игра в кости никому не повредит. Это наш дар тебе, о могучий Тор. Даруй нам силу победить всех врагов в набегах. Довернемся мы живыми и богатыми. Молодчина, Эйвор. Ты действовал как достойный вождь нашего клана. Люди ценят все, что ты делаешь для нас. Возможно, ты найдешь что-нибудь перед их домами. Подарки, благодарность за труды. С каждым новым праздником число гуляк растет. Судя по всему, молва о наших праздниках разошлась уже довольно далеко. Присядь и сыграй. Thank you.
Нужно как следует закалить тело и разум, прежде чем мы отправимся к дальним берегам. Пиршество и парочка подвигов должны поднять всем настроение. Пойдешь с нами в набег? Приветствую, Норвит. Эйвор! Что у тебя есть? Ну вот, взгляни. Мне пора в... До скорого, Эйвор! Покажи, что там впереди.
какой сегодня чудесный воздух. Что видишь, Сюнин? Я горжусь тем, что сделала недавно. Дай взгляну на... Что еще я могу сделать? Хорошего дня! Нужно как следует закалить тело и разум, прежде чем мы отправимся к дальним берегам. Эйвор, ты готов к состязанию? Я готов. Хорошо, бери оружие. Приятная тяжесть. Три схватки без перерывов между ними. Когда противник сдается, бою конец. Ты готов? Еще как готов. Вот это храбрость! Учти, бой не всегда будет честным. Все зависит от выбора оружия и противника. И помни, это не бой один на один. Да помогут вам боги! Все готовы? Начали! Товарищ Титанов, всегда лучше! Назад! Точно, герой!
Тор, дай мне силы! Прекрасно владеешь этим оружием. Раз так, возьми еще жетоны. Ты их заслужишь. Этих подношений должно хватить. Лодка полна. Мне надо вернуться к Суниме. Эйвор, ты готов к состязанию? Я готов. Хорошо. Идем. Три схватки без... Еще как. Вот это храбрость, учти. И помни. Бойцы, начали! Вы сражаетесь. Нагивайся. Готов к состязанию? Я готов. Хорошо. Стой. Три. И... Вот. И... Начали.
Прекрасно, Влад. Эйвор, ты готов к состязанию? Я готов. Хорошо, бери оружие. Три схватки без перерывов между ними. Еще как. Вот это храбрость. Учти, бой, и помни. Тебе конец. Проходи. Хорошо бьетесь вместе. Брось с глаз моих! Вы сражаетесь